Гремит, стучит, к тебе бежит. В эфире София. Работаем с Таро старших арканов, дорогие друзья. И давайте сейчас рассмотрим 3 варианта, что к вам спешит в жизнь. Первый вариант. Гремит, стучит, к тебе спешит. Ух ты, посмотрите, здесь влюбленные, дорогие друзья. Здесь парочка. Это выбор. Сейчас я прикрою, вам их покажу. Это, конечно, прежде всего выбор. Выбор по душе. Когда я выбираю партнера, либо партнерство по влюбленным, это объединение. Конечно, для кого-то это любовь. А для других людей, да, вот у кого все хорошо в отношениях, либо вы просто не хотите сейчас, да, вот для вас это не актуально. То есть здесь хорошее сотрудничество, либо даже дружба на долгие года, на долгое время, когда мы можем друг друга поддерживать. Либо это может проходить даже подписание договоров, когда люди жмут друг другу руки, да, и понимают, что какой-то новый период, они в него входят вместе. Еще раз, это может быть какой-либо альянс, то есть здесь могут даже организации объединиться для того, чтобы дальше идти вперед вместе. Прекрасная карта, давайте посмотрим. Гремит, стучит, к тебе бежит. Второй вариант, дорогие друзья, что спешит в твою жизнь? Ух ты, здесь маг, какой-либо маг спешит в вашу жизнь. Конечно, это мужчина, он может быть и психологом, он может быть эзотериком, он может быть просто профессионалом в любом деле. Вот если вам нужен какой-то специалист, сейчас вы его, может, ищете, либо в ближайшее время будете заниматься поисками, это значит, вы найдете хорошего специалиста. Маг знает, как он управляет всеми стихиями, да, ему подвластно исполнение его желаний, конечно, он знает, как сделать так, чтобы и ваши желания исполнялись, да, ну вот, с каким вопросом вы к нему придете, такой человек обязательно вам поможет. Если это не человек, да, сторонний, конечно, то это говорит о том, что вы поднимаетесь на энергии мага, а это значит, будьте осторожны со своими мыслями, особенно с визуализацией, потому что ваши желания начнут исполняться, и, естественно, что вы себе нафантазируете, то вы и получите, поэтому здесь именно вот в этом плане нужно быть осторожным, но не нужно бояться быть магом. Если вы может быть, соревнуетесь сейчас за какое-либо место, да, это победа. Маг, это вас выбирают. Вы становитесь первым, может быть, человеком для кого-то лично, либо вас просто выбирают, да, к вам обращается много людей за помощью. Вы профессионал своего дела. Прекрасная карта. Давайте посмотрим, что к тебе спешит. Третий вариант. Что к тебе спешит? Ух ты, здесь мир. Прекрасная женщина. Мне очень жаль, что нужно ее прятать. Вот. Потому что она оголенная, ну, просто шикарнейшая карта. Мир – это открытие всех дверей. Это всевозможные возможности перед вами, понимаете, по миру. Вы можете переехать куда хотите, да, может, вы получите предложение от иностранной какой-либо фирмы. Но нужно понимать, дорогие друзья, это общие расклады. Если вы ничем таким не занимались, никак себя в интернете не показываете, то, конечно, тогда не нужно сидеть и ждать, что вот какая-то компания меня ищет в интернете среди миллиарда людей, и она меня находит и мне что-то предлагает. Хотя может быть и такое, но это если вы какую-то продукцию, да, если вы что-то где-то показываете, тогда здесь вас могут заметить. В другом случае, смотрите, мир – это, наоборот, хорошая идея сейчас, которая приходит ко мне для интернет-бизнеса, либо как я могу расширить свои границы, да, может быть, через какое-то путешествие, опять-таки, на которое у меня появятся ресурсы, да, я смогу себе это позволить. Мир – это изучение иностранных языков для кого-то, общение с иностранцами, переезды, путешествия, да, примирение так же самое. Если для вас актуально, вы не могли с кем-то помириться, да, и у вас был прям закольцованный какой-то период, когда долгое время, да, вот борьба титанов происходила, то здесь так же самое вы можете с кем-либо примириться и получить свое спокойствие и новый позитивный период вашей жизни.